Собака буде біля мене, харчови біжить на мене. Ні, ні, не. Рюксак забери, чуєш. Рюкзак. Расел, ти знаєш, чим полювання відрізняється від охоти О, і від мисливства. Грасул, ні. Знаєш, а? Ні. Ні? Ні. ні. Оце... Е... Для початку потрібно, щоб була охота. Це на охоту. Да. Оце, ні, Збираються всі на полювання. Але по ходу, коли виникає охота, вони становяться всі мисливцями. Опа! А незаметно було. Образується працювати. <клухи> Вы смотрели? Давайте мы вас ждем. Кого? Пенсия. Тебя, как Пенсия. Пенсия. Что меня не ждать. Шо? Нет, а вы опять без хавчика, без ничего, да? А нас? ты, блядь, значит, давай. с хавчиком пришел, да? Ага, слышишь. Вот его и будешь есть, блядь, с метичкой пришел. С роза. Буду есть, ты как думал. Вот будешь с карими закусывать. Статив куда? А где Статим, куда твой, блядь?

новы разбор полетов ходят что-то собаки пробежали ну тысяча полная места классные крепкие такие хорошие но никакого эффекта на пока да ну, посмотрите вот что-то решают, пацаны. Eu não Выбираемся кушарями. Третий завод сейчас намечается. Стрелял по козлику. Козлик благополучный укол. Пацаны сказали, Ты, что хотел раскрутиться на 2000 гривен. Ну, не раскрутился. На диетическое мясо, бо мясо убежал. Вот это как. Тада идет по прямой. А настоящий самец идет сбоку. Дни, кто никто, кто а, порвать, здесь порвать. Если кто-то пришел, сказали, нема там. Коля сказал, на него кабан выйдет. Да, я так и сказал. А, а, ты, ему, его, что? а? а? а ты ему который час? А что кабан? Кабан убежал. Он как выбежал, так и убежал. Это подпольная точка. Тут крадут в у газ. Толя сидить на номері куняє, мабуть, заснув. Ні, не, не заснув, то шевелиться. ще Пробіжав У Постріл геша зарядив в дерево. О, чітко попав. Пройшло чотири загони. Щось мисливська вдача нас не спіткала. Геша чітко зарядив дерево. Ловенько так, як копійку всадив. Ну поки що. Гуляємо, ходимо без толку. Хоча тут теж були постріли, зараз узнаємо, що там було. Загонщики йдуть, п'ятий загон. Гуляємо, можна сказати, втичим. Погода взагалі просто супер. Теплин на вулиці, мухи літають, оси одолівають. хлопцы гопают. Кто-то думал, что стрелял. Наверное, козы были. Свиноты вообще нема. Ну, вчера ночью видели, а ну, при подъезде к базе. А так, порыто. А в целом, хоть бы шо. Я не знаю, кто это. Отсюда не видно. Потому что расстояние сумасшедшее. Ну, кто-то из наших сидит в тычке было понятно а это стоит денег затаился в кущиках майже не видно денеж что то в ушах ковыряется решил погулять Забери я. Я должен был И подкрался в изумение. Да. Толя, как же, охота кончилась. Пора валить. Не махай, держи лими. Охота скончилась. Хлопцы потумылись. Даже идем уже на базу. Большось трудно. Да не то, что трудно, но действительно, что перекопано. Места классные, шикарно все. Рядом речка рядом кукуруза. Воно сидит в кукурузе, а на речку ходить воду пить. Вот ну, такая охота. Вот. Толя каже запах. Запах. Ты поясни, комментируешь? Я комментирую рассказываю. Запах, запах. Он каже, я собаку научил, как. Значит, смотри их... сюда. Я... Давай. Я, каже, научил собаку, як. Я прихожу в лес, понюхал. И собаке, кажу, нюхай, иди, зараза. Значит, кабана здесь нет. Да. Почему нет? Потому что кружок кукуруза не убрана. Правильно. Да. Кроме этого есть признаки присутствия. Запах, тропы, ну и тогда. И чуйка. Вот чуйка, вот, самое главное. Чуйка, да, чуйка у меня на четвертой загонке пропала. Вот, Я хочу водки спать, есть. Ха. И отдыха, да. Ха -ха -ха. Молодец. Клюгели! Клюгели. Ну что, бедем, водка спать есть. Водка есть у нас? Толя, кажа, ого. Ну, у вас еще одна плетенка осталась, еще 500 с вчера сейчас не осталось. А все, Толя, ты не знаешь, у нас сейчас сюрприз есть. Побачи. Ага. Все. Ежак пришел сказать. Что Пацаны. Что вы Ежика. Заканчивая ход. Ну, сюда его сфоткай. Сфоткай. Ежик. Ежики красные. Да, ну что? Заканчуваємо. Йдемо збирати бебехи, О! Он Іван Петрович ходить. Ну ви ж любителі, а ми не дуже. Ну куди нафіга нам пішком ходити? Потому що слабаки, Потому що слабаки. Ми на привалі. Дніпропетровські. Привалило. Финал, заканчиваем охоту, то есть закончили уже. Поели шурпу, собираемся уже на гостишку.